Так, доброго дня. А, у нас в студії гості Кіри. У Кіри сьогодні день народження. Кіра, як у вас справи? Добре. Шо? Добре. Ну, то, добре, так треба громко говорити, Кіра. Скажи. А, ти знаєш всіх цих людей? Чи ти їх перший раз бачиш? Yeah. Ви їх перший раз бачу? Я вже другий раз бачу. Я знаю. Знаєш? Як її звати? Софія. А її. Лиля. А її? Андрій. А її Андрій, так? Да? А його. Настя. Настя, да? так. Максим. Ты знаешь Киру? Да. Как давно? Сто років. Сто років? Ты президент? Нет. Абу? Нет. Кира, ты хочешь стать президентом? Да. Нельзя. А хотя ладно. Миллиардер. Ты миллиардер? Да. Как тебя звать? Вадим Осипов. Как, как, как? Вадим Осипов. Ты ж звозила, сядь. Хорошо. Ты кто? Ангелина? Да. Сколько тебе год? Как давно 5 ,5. знаешь Киру? Mm. Вот 20? Да. да. А ты кто? Э, я Катя Класс. И что ты тут делаешь? Что <свят> ты тут делаешь? Что ты тут делаешь? Что ты тут делаешь? Что ты тут делаешь? Ладно. <свят> она, она хрюкает, она хрюкает. А, здрасте, здрасте. Вы блондинка, да? Что <свят> <свят> вы тут делаете? Пришла на день народиня. Зачем? <laughs> Ладно, ты кто? Лиля. Давно? Да. Кто такая Кира? Моя подруга. Кира толста? Нет. Кира, ты толста? Нет. Ты худенька? Это вы толстый. Я толстый? Класс, я толстый. <laughs> Привет, Максим. Привет. Ты аж штаны спадаешь? Нет. Ты похудал? А? похудал? Нет. Давно? Да, я, я понял. Ты кто? Классная рубашка. Спасибо. Киру знаешь? Да. Как? Нормально. Классно? Да. Вы одноклассники? Нет. Двоюродный брат? Нет. Троюродный брат? Нет. Сестра? Нет. Ты чувствуешь. Ты кто? Настя. Классный у нос. Да. Ты давно сидишь? Да. На табуретке? Да. Дома? Нет. Ты дома живешь? Да, да. А дома. сарай тебе не нравится? Да. Мне не нравится. Вадим Миллиардер, скажите, у вас трактор есть? Э, да. Как давно? Года назад. Пять год назад, ковы? да, с трех появился. Ага, а, три ходки было, да? <coughs> да. да. хорошо. А, Кира, скажите, будь ласка, все гости до тебя хорошо относятся? Да. Да? Скажите, ребята, а Кира хочет стать ветер... ветеринаром? Да. да. Она любит животных? Да. Она добра? Да. Ты добра, любишь животных, станешь ветеринаром. Президентом тебе не стать, извини. Кира, а ты хочешь стать президентом? Да. Зачем? Может, не надо? Не, зарабатывать много денег. Зарабатывать много денег? А ты не пробовала продавать животных? Они тоже много денег зарабатывают. Пробовала. А? К маме хочешь? Пробовала. Стоп, секундочку. секундочку. Заминка, заминка, заминка. Привет. Привет. Как дела? А маме? Что ты тут робишь? Я хочу к маме. Хочешь к маме? А -а -а. Мама! Нема мама. Киру давно знаешь? Да. Кто вона да. тобі така? Сестра? Uh -huh. Сестра. Нас ЧП. Егор хочет до мамы. Ты ж uh -huh. Да? Тебе нравится имя? Uh -huh. Мне тоже. Ты а, всех знаешь. сядь! Никита, ну хорошо, Никита. Ти Никиту uh -huh. Ты Никиту знаешь? Ты всех знаешь? Да. Мы разрешаем ему идти до мамы? Yeah. Yeah. Кто сказал нет? Я. Yeah. Він? Він веде його... Він, він веде його до мами. ігор йдеш до мами? Да. Давайте по -по похлопаємо ігору що він уходить до мами. Ти ще прийдеш? Все, давай. Все, хлопаємо. Він уходить. І так, ми продовжаємо наше ток-шоу. Кіра, скажи. наприклад а який... хто із хлопців тобі подобається? Подіймо Сядь! Сядь! Кто тебе из хлопцев подобается на день народа? Глеб. Глеб, Глеб, встань. Сядь. Встань. Сядь. Непоганый пацан, мне тоже нравится. Хорошо. А ты кто? Андрей. Ну, стой, классно. Андрей, кем ты хочешь стать? Героем. Космонавтом. Космонавтом, прикинь, это жених-космонавт. Правда, ты его годами бачить не будешь, но сам факт, бабла богата. Нет? Хорошо, а хлеб Глеб, Глеб кем, кем, ты хочешь стать? Хлебом? Глеб, хлеб. Нет? А кем ты хочешь стать? Не знаешь? Президентом. Она тоже хочет стать президентом. Два президента, муж и жена. Нет. Ну вы да. потом... Да, бач, да, Кира оказает. Да, ура, с хлебом Так, девочка слазь, сядь. Сядь, сядь. Ребята, так шок. Кира будет президентом? Выйди. Тут оперная звезда просто просынается Иногда. А, хорошо, стоп. А... Она на, 100 дней. на 100 дней, да? А скажите, пожалуйста, а... Классный микрофон, да? И мне тоже нравится, да? Так ты да? Тихонько. Да. Да. И да. буду миллионершей. Да. да. У на классный микрофон. Да. да. Нет? Да. Мы на планный микрофон. У на плохой микрофон. Правда? Да. Спасибо. Там -котик. котик. А теперь давайте заспеваем песенку стандартную, да, так как, как у Nokia там. Да -да, да, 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 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Диакира, Кира. Happy birthday to you! Ура! Акбар. <плодисмент> все, Глеб, Глеб, все в порядке? Мы заканчиваем.